Лимитный таймер реально удобная штука для кухни или тренировок. Главный плюс — огромные цифры на экране. Видно даже издалека, если руки в муке или ты на другом конце комнаты. Ставишь время одним движением, просто крутишь кольцо по бокам. Никаких кнопок. Можно засекать до 100 минут как обратный отсчет. Например, для выпечки. Или как секундомер, например, для зарядки. Звук регулируется. Громкий услышишь из соседней комнаты. Потише, чтобы не пугать детей. Или вообще без звука, только мигание экрана. Весит всего 105 грамм. Легко брать с собой хоть на пикник, хоть в спортзал. Работает от батареи, которой хватает надолго.